стояла долго у воды, припоминая свет и тень. Губами золотой орды до ночи целовала день и разговаривала так, как будто в мире никого, ни до, ни после, перестав цепляться за подол его. И вереск лет слетал из рук, и тонконога, и гибка она очерчивала круг, на время выманив века. Изоморфический мираж, едва помноженный на сон, обман, вручаемый не раз случайным вором и песок, правдоподобием воды, храня причудливый прямой, за нею заметал следы, за нею или за собой.